Здравствуйте, зрители моего канала. В этом видео хочу попросить у вас совет, вернее уточнить, вернее узнать, что может быть при запуске двигателя на холодную. Идет свист ремня. Сейчас я продемонстрирую. Включаю зажигание. Завожу автомобиль. Автомобиль Ford Focus 2008 года, рестайлинг, двигатель 1.8. Как вы могли слышать, идет небольшой свист в области ремня. То есть это идет либо натяжительный ремни, натяжительный ролик, либо генератор. Вот, посоветуйте, подскажите, что, как лечить данную ситуацию. Вот, в дальнейшем планирую разобрать всю систему ремня, выявить, так сказать, уже по месту причину, заменить, и показать вам, в чем была суть. Подписывайтесь на канал. Далее будет полный разбор, детальное рассмотрение данного материала.